снайпер, аккуратно. Вон там. От дороги. Один слева отходит, 2, 3, слева отходит.
Да, вижу его. Руку опусти. Опусти руку вниз. Отойди. Ага. Сняла я его. Там сзади меня вообще никого нет. Да. Куцы такие прям. Там наши нет. Два минус. Это не наши нифига. Там кто-то стреляет, не пойми кто. Справа, но наши нет. Перебунтовали, что ли? А? От меня на 12 и на 2. Вот так ствол, на 12 и на 2 там. Там противник 30 метров, там 40. Ай, надо обходить. Но мы здесь сдерживаем, надо группу туда посмотреть. А то они здесь прям пройдут. Метров 30 ну, это там, далеко. На точке. Ребята, живые? Возвращайтесь на точку.